Всем привет и добро пожаловать на мой канал. В этом видео будет постройка, которую я первый раз буду выкладывать на YouTube и в принципе снимать и что-то вам рассказывать в процессе. Для начала я, наверное, хотела бы ответить на вопросы, которые вы мне задавали в телеграм-канале. И начнем по порядку, а дальше я немножко расскажу про саму постройку. Первый вопрос — это рассказать про мой путь в Sims и какие трудности для меня были. Завела канал, связанный с Sims, я только в конце мая этого года. Раньше я никогда ничего не выкладывала для людей, вообще, в принципе, для каких-то каналов. Я просто строила в удовольствие для себя, создавала персонажей. А потом подумала, а почему бы и нет? Так много людей создают прикольный контент, у кого-то он прям очень крутой, кому-то еще нужно там поучиться. Я подумала, в целом у меня неплохо получается, можно попробовать. Я создала канал в Телеграме, создала сразу Бусти, начала делать первых персонажей и постройки. Я еще не особо разбиралась, как было бы классно редактировать обложки, как это все выкладывать. В общем, я постепенно многому училась. И только спустя время у меня начало что-то более-менее окей получаться. И, наверное, уже прошло почти полгода, и только сейчас я понимаю, что я начала делать сама нормальные обложки. Я оплатила себе канву, оплатила себе VPN на целый год, и сейчас все делаю сама. До этого у меня была девочка, которая редактировала мне обложки для персонажей, и огромное просто спасибо, потому что это был совершенно другой уровень уже моих обложек. До этого я их делала в PicsArt, кажется, на компе, и качество очень съедало, и я сейчас смотрела недавно обложки, которые у меня были раньше, какие сейчас, это просто небо и земля. С этим были прям основные трудности. Также со временем я больше узнавала, как лучше настроить свою папку с модами, как их потом чистить, обновлять и все в этом духе. Что касается и просто кастомного контента в кассе, абсолютно все то же самое. Я это все себе настроила, и мне сейчас гораздо удобнее. У меня абсолютно все отсортировано по папкам. Я знаю всех авторов, у которых я качаю одежду на Патреоне. И изначально с этим были тоже трудности, потому что я засоряла себе полностью папку. Было проблематично искать какие-то поломки, но сейчас, слава богу, все окей. Сейчас единственные трудности, которые, я бы сказала, есть, это реклама, потому что сложно найти действительно хорошие каналы, где будет хорошая реклама, где будут активные люди, подписчики, которым будет все это интересно, и будет обратная связь. Я брала в самом начале много рекламы, и, наверное, за первые месяцы у меня как раз-таки появилось то количество подписчиков, которые сейчас есть. Но думаю, еще очень много в чем нужно развиваться, много чего узнавать, потому что касаемо построек, я до сих пор не умею пользоваться тулом. Для меня это как что-то невероятно сложное, поэтому его я не использую вообще в своих постройках, только БББ. Тул пока не моё. Мои любимые дополнения и города. Я не скажу, что у меня прям есть какие-то супер любимые дополнения, потому что я не так часто играю, к сожалению. А если играю, то у меня очень много модов для геймплея, которые это все спасают. Но из последних мне очень нравится «Любимое дело». Оно действительно интересно, и можно много чего там прикольного поделать. И мне очень нравится последнее дополнение про лагерь. Забыла, как называется полностью название допа. Вы поняли, в общем. Я не знаю, почему много людей хейтят этот доп. Возможно, у кого-то были прям большие ожидания на что-то другое или больше функциональности какой-то, но я считаю, что в сравнении с предыдущими допами, которые выходили на протяжении года, полугода, это прям реально очень крутое. Города. У меня по дефолту, когда я начинаю играть, создаю там персонажа или семью, но обычно создаю одного персонажа, это девушка, и начинаю развитие с нуля. И чаще всего я начинаю с Санны Шуны, потому что мне очень удобно играть в маленькой квартире. Она
она там типа студентка, грубо говоря, учится, все вот в этом духе. И потом уже переезжаю в другие города, где уже строю полноценный дом. В городах, где я играю сейчас, это Брибей. Я его очень сильно люблю. И до этого я играла в Willow Creek, потому что я его полностью перестроила. У меня там были все мои постройки, все районы были застроены, поэтому мне было там удобно играть. Плюс жителей тоже там заселила, и было прям неплохо. Но сейчас это Брибей. А какой будет город дальше для моей игры, я пока не знаю, потому что я в целом прям досконально не все города изучила. Я думаю, там еще много чего нужно посмотреть и узнать. Посмотрим, как пойдет. Так, дальше у меня был вопрос про постройки, чем я вдохновляюсь. Я смотрю очень много видео на ютубе, особенно перед сном, потому что я привыкла засыпать только под видео, к сожалению. И я часто включаю просто постройки, как авторы строят. Мне очень нравятся постройки Джессики Пай. У нее они огромные, очень детальные, и то, как она строит ландшафт и экстерьер, это очень круто. Мне прям безумно нравятся ее постройки. Конечно же, я смотрю видео Гришули, у нее тоже безумно классные постройки. Мне кажется, она вот входит в топ, кто меня безумно вдохновляет. У меня есть подписка на ее бусти, я часто беру у нее постройки, либо покупаю какие-то для своей игры. Я прям очень кайфую. Мне кажется, в сфере построек она именно в русскоязычном блогинге, она топ-1. Я так считаю. Вот. Но она уже много строит, и у нее действительно все очень круто. Вот. Также, что меня еще вдохновляет, я часто, каждый день я сижу на Pinterest. Во-первых, я там смотрю идеи для татуировок, потому что я помимо Sims занимаюсь татуировками, тату-мастер. Вот. И у меня есть вкладка с домами, именно реалистичными, не в мире Sims. Вот. И я много сохраняю всяких референсов, проектов. Вот. И, в принципе, если мне что-то очень нравится, то я это делаю. А большинство также моих построек, особенно вот я делала школу большую, я делала зал для свадьбы, площадку точнее. Вот эти постройки я делала полностью из головы. Вот. И также жилые дома я часто делаю просто из головы. Не всегда я использую референсы. Это если я прям хочу что-то построить необычное, то я уже смотрю рефы на Пинтересте. Иногда даже бывает так, что я там засыпаю, как обычно бывает, ночью это период вдохновения, господи, я уже заикаюсь. И вот перед сном иногда мне приходят идеи с постройками, какие я бы хотела построить, или думаю, исходя из того, что мне не хватает в игре, и где бы я хотела еще поиграть. Вот. Наверное, это все. Как приходит в голове образ постройки. Как я и сказала, это либо что-то приснится, либо я начинаю интуитивно строить, и со временем это все уже подходит. Либо же я могу сначала придумать историю семьи, какая у меня будет, либо просто представлю, какие здесь могут жить персонажи, и уже от этого отталкиваясь, я делаю постройку. Какой мне больше нравится стиль в постройках? Я не люблю делать какие-то новомодные дома в стиле модерн и так далее. Я не люблю строить замки и дворцы, это вообще не мое. Я люблю просто обычные уютненькие домики в таком американском, возможно, стиле. Вот. Касаемо других стилей, пока сложно сказать, потому что чаще я строю что-то такое. И я очень люблю делать упор на улицу и растительность. Вот это я прям обожаю. Где я беру кастомный контент? В постройках я его не использую вообще. У меня есть немножко гирлянд, которые я использую в своей игре. Базовые, там, типа книга рецептов, но это уже больше функциональные моды. И все, в постройках я больше не использую ничего такого, только все, что есть в игре. Касаемо персонажей, я абсолютно весь контент, который у меня есть для персонажей, я его покупаю, либо в бесплатном доступе беру на Патреоне у авторов этого контента.
То есть с каких-то левых сайтов абсолютно нет. У меня это было раньше, это ломало постоянно игру, было куча вирусов. Больше таким мы не занимаемся, только оригинал, как говорится. Вот. У меня больше нет вопросов, их было очень мало. Но не страшно. Так, дальше что? Расскажу вам про домик. Я решила построить такой уютный дом в Гиви Пойнт. У меня какая-то речь вообще непонятная, ну ладно. Дом будет предназначен для семьи, в которой есть один ребенок, либо подросток-мальчик. Вот. На заднем дворике есть бассейн, и в целом много есть развлечений, чем можно заняться. По постройке было бы понятно и логично, что мать, она будет флористом. Я сделала специально во дворе маленькую постройку с комнаткой, где, там рядом есть типа сауна, и рядышком вот маленькая комнатка, там вот ее зона для работы. Также я постаралась добавить как можно больше комнатных растений, я это тоже очень сильно обожаю. Вот. Кстати, сам город Гиви Пойнт мне очень нравится, и вайб построек и в целом домов там очень приятный. Мне нравится то, что можно покрыть дом красивым деревом, все в таких приятных оттенках, много растительности. Вот, и плюс рядом есть вода, где можно купаться. То есть это не типично Сулания, где можно нормально купаться в этом море, а Гиви Пойнт. Это прям очень классно. Что еще рассказать вам про дом? Да даже не знаю. Все максимально просто и уютно. Старалась его особо не захламлять. Помимо комнаты подростка и кухни относительно. Вот, остальное все в более таком размеренном формате. Также есть место, где может кушать питомец и спать, соответственно. Тут семья с питомцем. Вот, с котиком или собачкой, или с котиком и с собачкой. Вообще, по желанию, если кто-то, точнее, когда кто-то скачает этот домик, то можно добавить комнату и разделить родительскую спальню, потому что она получилась достаточно большая, и если разделить, то можно спокойно добавить еще одну комнату. Вот, но я решила, что пусть будет более свободная, где мама такая вся занимается йогой, растениями, вот, спортом на велотренажере, а отец такой чисто в гараже занимается ремонтами. Вот. А ребенок-подросток, парень, по комнате видно, что я захотела сделать его музыкантом, точнее гитаристом, у него есть маленькая коллекция из гитар. Я считаю, что это очень прикольно смотрится в интерьере, да и для сюжета очень подойдет. Вот, но в целом для вашей игры вы можете что-то менять, что-то добавить или убрать, и также поменять те же гитары на любой другой инструмент или мольберт, и вообще, да в целом не важно на что будет подходить в вашей игре. Вот, наверное, больше мне пока нечего сказать. Все такое самое важное и то, что я считаю нужным, рассказала. Вот, дальше предлагаю вам посмотреть за процессом постройки, попить чай, покушать вкусности, вдохновиться, построить что-то для себя, или же скачать мою постройку на Boosty, которую я выложу, когда публикуется видео, и сможете играть в этом домике. Всем хорошего дня, вечера